это хороший муж. Как отец, который не общался и не платил алименты, и не узнавал, как я живу, и вообще сейчас не интересуется уже более 20 лет. Это хороший отец, по-вашему. Мне все равно, у меня же не меня никакой обиды или что. Пломбир, пометаю бумажки, стаканчиков в Днепре, в Московском. Да, были бумажные стаканчики такие, да-да-да, что ложкой можно было оттуда есть. Это я тоже помню. А мы на море, когда ездили, там такие привозили вафельные стаканы, рожок такой, и такой автомат стоял, вот мороженое набирали. Тут по 3 рубля оно было дорогое. Это уже тоже помню. Помню, когда там мы ехали на море, а у нас же получается вот эта Запорожская область, мы в Дмитровке жили, а там надо было еще ехать до, Стро... до Владимировки. И мы стояли, стояли, ехали на море, собрались, помню, я, мама, Эдик, Саим, блядь, так на море хочется. Стоим, и автобус проезжает, и нас не берет. Все, а машины не мавсили. Боже, я плачу, блядь, так на море хотел. А мама кажется: ну ничего, пришли на речку. И мы пришли на речку. Мама разложила газеты. Вот это то, что мы взяли еду на море. Мы вот это на речке, оно на мулом воняет. Я... Я такой плактивый был. Да, смачно, натурально было. Я такой плачу, блядь, ну, бред. Камыши, жабы, блядь. И мы на речке у себя в огороде Все это там. Огород у нас заканчивался, и речка начиналась. Это прямо возле нашего дома. Это ужасно было. Мы сидим с мамой, она говорит, ну что, пойдем загорать, будем на речке. Фу, какой-то бред. Я так плакал. там, я, Так мне было обидно, что автобус не остановился, блядь. И мы вот это... Мама расстелила газету. И то, что мы взяли в мире, в, ну, на море, брали еду, там какие-то чебут а на море? А на море? Там вот мы жили там, где вот строго... Мелитополь-Бердянск. Вот здесь вот эта трасса Мелитополь-Бердянск. И там перекресток есть Владимировка, ботево Там Строгановка, Строгановка и Строгановский пляж был. Строгановский берег назывался. Получается, вот как на Бердянск едешь, вот перекресток там, ну, где-то половина расстояния от Мелитополя до Бердянска. Вот там вот Владимировка и Ботево село вот разделялось. Мы жили вот в Дмитровке, то есть Дмитровка, Владимировка, потом этот перекресток, Ботьева и Строгановский пляж там. Село Строгановка еще есть, забудьте его. Вид Станяка. А от нас до моря, ну где-то 10 километров. 10-12 километров где-то. У тебя точно на карте, если посмотреть, от Дмитровки до, до Строгановского бля... берега сколько, я не знаю. Ну километров 12 точно. Ну то есть пройти это, же, ну, мама бы не пошла, она а бы самих не, не пустила. Ну и все. В Кирилловку мы не ездили. В Кирилловка это далеко очень от нас. Там на машине 10 минут. Наташа, мне не несите сплетни, кто там что несет. А так цепишкой можно было. Не, ну мы ходили, мы, ну, пешком нет, я в боте была. Мы пешком не ездили, не ходили, мы ездили на велосипеде. Так мы могли поехать. Ну, далековато там. Наверное, далековато. Не так просто. Я не знаю по карте, если глянуть. Не знаю. Олег, так сколько вам год? Добрый вечер. Далеко, конечно. Так сколько вам год? Ближе к тебе. Я родилась в Бердянске. Мне очень скучно. Я один раз был в Бердянске. И все, один раз только в жизни. На корпоративе, типа. Как судья, то, типа, як мастер-шеф, меня типа, пригласили, там криворожский завод праздновал, ну, ну, начальники цехов, там какие-то директора, каких-то там этих не знаю, что там. вот снова. Вот, Нельзя сказать. Ну, ладно, не кажу. это И там такие, вот это, и они соревновались, готовили там блюдо, всякие, то меня повезли, туда, типа. 10 тысяч гривен дали. И на машине привезли прям в Днепр. У меня концерт был в тот день. А, да, мне Мелитополь нравится. Для меня он красивый очень. Он зеленый, много тополей. Олег, напиши, Джек. Да ну ладно, ну, зачем я человека насильнуть? Самый классный базар там в Мелитополе, рынок. Такого рынка нигде нету тюлька, вот это мне так нравилось, килька такая мелкая. Хамса, тюлька, килька, там это разное. Ну, а ничего у нас не было, вот такие. Знаете, как вкусно с картошкой. Тетя Валя варила. Мы приезжали в Мелитополь, тетя Валя. Мамина сестра жила в Мелитополе. Мама все завидовала, что у нее стенка не нема. А тетя Валя сказала, давай мне деньги, то, что у тебя на книжке, я тебе да, отдам и квартиру, и, и стенку. Рыжий или низу? в бороде. Ну Тут -то я только рыжеватый. Так я не рыжий. Вас слухать и слухать. А, рижский рынок. Нет, это центральный, это центральный рынок, говорю. Ну и рижский хороший. Раньше деньги на книжку, да. Я тоже с Меликоум, Мелитополь. Мама жила на булочной, там где-то Елена была в магазин, потом большая ложка, блядь, построила кисмой. Елена, короче, следующая булочная. Так на север ехать. Слушала бы круглосуточно. Напротив. А, так это ж недалеко, да, да Победа там. Там девятиэтажки, например. Это ж сады Филибера там, да, рядом с Победой. Это Победа кинотеатра, который сейчас не работает. Там сады Филибера, вот это, если я не ошибаюсь. Правильно? Добрый вечер. Я есть так пока. Так Макея не было. Кс -кс -кс. Да, Рафал, значит так. Мы встретились с тобой на жарком юге. Так было предназначено судьбой. Рана, вы идете в блок за оскорбление и вранье. Привет, Бантин Серго, привет. Я с мебельного. Да, автомотовила. Помню, это магазин такой был. Мне, мне, купили там велосипед. Зайка 3. На Бривла Гайда Гай Арт. Брибла. Я такого не знаю. У меня велосипед купили зайка 3. Я помню э, э, не, гном 4. А Эдику купили Зайка 3. А у меня был гном 4 велосипед. трьохколісний, а Эдика двухколесный. И вот представьте, я, мы с Эдиком поднимались на гору, там, где вот мы жили в Старом доме. Там такой підйом был наверх, как в Владимировку ехать. И вот от свинарника. Вот мы по этой, по этой асфальтированной дороге. Деял, ты давно уже не писал. И мы вот так вот спускаемся, я на трехколесном велосипеде быстро кручу. Он за мной на двухколесном зайка три И я на этой гном 4 <святую> вылетаю с обочины в бок. О, и я так тогда побед... Ну и назвал гном 3. Гном 4, зайка 3 был. <святую> гном 4, это точно. Погоди, ка был зайка 3. <святую> гном 4. И я вот это на гноме 4 еду, а он зайка 3 сзади гонится. Блядь. У меня было три колеса. То есть впереди еще два по бокам. Вот так, такой маленький велосипед. А вин, а сзади гнался, гнался. Я как-то вылетел в бок, в обочину. И так перевернулся. И вылазю, И такой, он такой... Я такой страшный вылазил. Весь в крови. Он меня разбил, что-то себе расцарапал. Весь поцарапанный в траву какую-то, вот в колючке. И вылазил. Так руки держа. Все в крови. Тамара, явно не з вами разговариваю в блоке идите отсюда. Разов рукородки. Баттл в Лори да ял, то наше в ТикТок выходит. Уро! Так, Тьома? приїхав, мне. Де це не докалиха? Ты де не докалиханий? Вот это ты нарвался. Открывай ворота, блядь, поздату ми нахуй. Давай открываем. Давай. Вот это ты нарвался. Пивунка, ты все уже залез на меня? раз. Ой, я не нажав кнопку. Привіт, Олексійко. Люди, не вірте, він зрив посилки. Так, ще один блок недорозуміння. Каже, так мовляли з футболки, що за гавно. Житка. Да, так, я таке теж можу устроїти. Не ко малі. не сказав, сколько я. Скриваю. 40 є. О. Артем мені виходить. Ну, Томасик, ну я буду підніматися. Я розумію, що ти любиш на мені лежати. Всі люблять зверху на мене залазити. Сдіваються тільки. Пользується. Кастрированный тез вверху блядь. блядь. Томас, стоит то больше мужик, чем эти импотенты сейчас. Пишут, пишут, а толку. Так, да, кто там кран починил? Артем пришел кофе хлебать. Так, ребятки, спасибо вам большое за общение. Я попозже выйду. Люблю вас, целую, обнимаю. Хорошего настроения. Приятного вечера. Если мы на изнасилая футбольная команда, то считай, что мне крупно повезло. Да что не вымыкай? Нет, я хочу пообщаться с людьми. Не могу постоянно. Ой. Что ж, бахка, А мы? Вам я потом расскажу. Иди дивиться видео в ютубе. Там, блядь. Такая, блядь. Новость. Шкандаль, очередной. Олег Анатика. Анатика. повыучивали их с ютуба. Анатика, опять Коли виходиш в ефір, там уже через часик, А ти ж вже скучаєш, Шалі. будеш скучать. Ну що тобі треба? Влюбишся. Будеш страдати. Не кривляйся. Це ще не кривляйся, Влюбишся, будеш страдати, а ну тобі треба. Я розоб'ю серце і все. Ні, очки не вночі очки не набать. І будеш страдать потім по мені. А я буду тебе вірю, кивить. Так що ти подумай. Все, ребята, спасибо пока. Я он, Алекс, Алекс, он перший номер, глянь на нього, який мужик. Страдає вже не може без мене. Каже, жену бросає, їде до мене. Он, он пише. Бачиш, ми тут все страдаємо. Так що подумай, Олег. Не зв'язуйся. Обману.